что с какие-то там стигматы и это самое. Я уйду в какие-то там образы. Это мне? Передо, да. Предыдущего ряда. Блин, видишь, как читаю Алёне. Ну, поэт в кондиции, зрителю хорошо. Так это ваш лучше. Да. В общем, если не пугайтесь, то окончанию стиха я все равно вернусь к вам и в себя. Вещь называется «Хламида Монада». Но она не читала. А там, там какой-то смысл. Я поняла уже. Блин, все пропало, она не переводит. Ладно, попробуем. Жизнь моя личная, жизнь моя лишняя, то ли последняя, то ли приличная, просто такая, всякая конечная, предполагая всего лишь конечно, делаю выводы многосложные, кардиограммными, пиками ложными, жирных червей все прикончить пытаюсь, той же землею при этом питаясь, да под крестами, под бубны шаманские, чудом въезжаю я в сказки шампанские, все на колесах, по травам посленовым, глубже и глубже, в колосы каленые. Сашенька, Сашенька, светлые глаза, что же вы смотрите снова с опаской? Что же не взглянете в душу мне рваную? Что ж не зальете улыбкою раны мне? Сашенька, Саша, зеленые глазоньки, не окунался я целым ни разу в них, только своим отражением кланялся, крал себя, врал себе, все еще станется, а вот не сталось, не селось, не выпало. На пол чугунный ни солнце, ни опухоль, только дразнили, свопили и охали, материн хахель, да дикая выхухоль, только асфальт под балконцем прикинулся мягким батутом, да ласковым озерцем крест срезал небо прерывистым минусом, пепел он вечно куда-нибудь просится, просится, бросится, многоголосится, ты-ты-ты-ты-ты-ты-ты. Сигарета разбилась, прекраснейшим из созвездий. Тебя словно Будду от находящего ливня накрыла змея, обнаженную плоть твою. Не я ль укрывал тогда далекой рукой? Не я ль приходил в твои желтые сны напевами клёна? Ты замечталась, а потом смекнула, а потом сверкнула молния. А кто? Другой? Сашенька, Сашенька, снежные рученьки, что ж вы вначале печаль не замучали? Что ж не царапались, что ж не кричали вы? Корни одни, у конца и начала, ведь, Сашенька, Сашенька, кружим по следу, вяжем, придем и плетемся последними. Жизнь наша вешняя, жизнь наша лишняя, то ли прилежная, то ли приличная, просто такая-сякая, конечная. Не выходить, а кому-то водить, предполагаю, опять же, конечно, я.